Всем привет, мои дорогие друзья, с вами я, Верка, и в этом видео я вам покажу, как сделать шахматную доску в Майнкрафт. В прошлый раз некоторые из вас сделали мне замечание, то что не очень похоже на костер, и я исправила это дело. Вот сзади меня вы видите шахматную доску. Ну, а мы приступаем. Начнем, пожалуй, с шахматной доски. Как она выглядеть будет. Да причем еще тут можно стульчики тебе сделать. И типа как в настоящем играть. Так, тут совсем уж все просто. Ставим стойку для доспехов. Берем кольчужный шлем. Это экипируем. Убираем это. Так, пока это нам не нужно. Это нужно. Так. Любым блоком. Раз, два, три. 4, как всегда. Столбик 4 блока. Ну, я думала, так уж получится точно. Легко и быстро. У нас задвинулось. Убираем. Еще раз повторно. Убираем. Так. Вот, собственно, у нас шахматная доска получилась. Если на нее просто нажать неаккуратно, то она может убраться. Вот, видите, если то она может убраться. Ой. А сейчас я покажу, как я исправила костер. Нам всего лишь один ингредиент надо было убрать, чтобы он такой получился. Вот берем воронку. Так, шерсть нам не нужна. Нужно. Так, вроде все взяла. А ты знаешь, Марина, что такое терновник? А нет, я не взяла. Знаешь, стойку для доспехов. вот этот терновник папа берет, Ой, а мама сварит сироп, извиняюсь. Так, раз, два, три, 4. Нам дали квартиру. Он у вас крупный был, да? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всю дорогу ехали из Порохова, ты ели. А ты что там еще удалила? Да? 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Если вам просто надоело смотреть, как я это делаю, чтобы оказалось ровно, перемотайте видео. Да, вот над этим надо постараться, чтобы получился красивый костер. Так, думаю, нам вот этого хватит. Берем, ставим поршень, ставим блок травы, ставим красный блок. Ой, извиняюсь. Блин, не очень получилось. Но потому что я экономлю время для вас. Вы, в общем, постарайтесь там.
над этим костерчиком, чтобы побольше получилось. Вот как он у меня получился сначала без вас. Я думал, как исправить. Ярослав, ты обещал не ослушаться? Честное слово давал. Я надеюсь, Не съел, не что вы поставите мне под этой серией лайк. Потому что вы просили, чтобы я немного... Вы говорили немножко не так. Вот я и исправила. В следующей серии я думаю, сделаю... Ой, мусор или... Или... Или тайник. Ну, когда я следующую буду ловушку делать для антигриппа, мне придется сломать мою шикарную дорогу. Да, я буду делать ловушку для антигриппа. Сразу же, как только зарегистрирую телефон, буду это делать. Вот. В общем, ребята, всем пока. Ставьте мне лайки, потому что я реально